Пошкодження максимальне, я не знаю. даха немає, дом пішов весь тріщиною. І збитки це таке, головне, що люди здорові. Кажеться, як би так. Вже з тобою це було, тобі вже не страшно. В 10, 20, 30 разів більше страшно. Допомогу відрізали, сказали, нічого не дадуть, так що ми знаходимося в скрутному становищі зараз. Ну, стекла повылетали э э с волной. Повылетали. Ну и все выделило. Девочка, девочка в больницу у нас попала. Ну, вроде все хорошо. Мне позвонила эта девочка, сказала, что у нас э такой прилет. Ну, Случилось взрыв, повылетали стекла в панике. Я быстро оделся. Приехал на машине, в комендантскую годину. Приїхав сюди, ну і потихоньку-потихоньку. Я жив через річку по прямої, десь буде метрів 300. Якраз я вигулював собачок своїх. І ми тільки відкрили двері під'їзди. І оце так жахнуло. Гучність була така, що собачки аж пополягали. Заходжу в квартиру, дивлюсь, щось холодніше стало. А цією зриною відкрила вікна. Даже, даже через речку она достала. Читаю ну, перед сном, с Будем надеяться все-таки на майбутнее. Может скоро припинется все все. Я обожаю вытримки и все накраще момент выбуху мы с сыном уже легли спать. Сын уже спал. Ну, я обычно как лежу в телефоне, как перед сном, успокоительный вот этот. И потом же ж выбух первый. Нас, короче, подкинуло. У меня кот, кот сразу же убежал. Мы до сих пор его не можем вытянуть с этого. Вот так как он сам такой здоровый, как он в такую щель проник вообще. Да, и потом второй выбух. Опять же нас подкинуло. Испугались, конечно же. Встали ну, с кровати сразу же. Давай бегом бегать по квартире и смотреть, что какие там у нас по Окна старые, да, ну, слава богу, окна не задето, ничего. Ну, вот потолок, потолок у нас обвалился. Теперь там мет, два на два где-то метра. Обваленный потолок, вот прям, вот смотришь, звезды видно. Да, мы давай бегом, вот это как шок, да, я не знаю, наверное, под шоком. Да, я говорю, убирать, убирать. Я схватилась за Вене, говорю, сына, давай бегом это все убирать. Он говорит, мама, оставь и пошли в коридоре посидим. Я оставила, пошли в коридор, отсидели в коридоре, просидели мы где-то, наверное, до 4 утра там, уже кивая вот это, ну, спали, можно так сказать, уже уснули. Я еще успокоительный мне сын дал. Все вот это вот, а потом уже 4 утра опять же начали вот эта стрельба. Все, не знаю, опять же, бежать никуда вот почему-то не бежали, почему не бежали? что-то такое какое-то было. У меня просто перед этим уже была ракета в Запорожье, я стала инвалидом. Со второй группы подали уже третью. Ну, короче, как говорится, я уже просто это уже проходила, да. Страх, он увеличивается, он еще больше становится. Кажется, как бы, да, вот уже с тобой это было, тебе уже не страшно. Страшно. В 10, 20, 30 раз больше страшно. Страшно за себя, но ну, почему-то прям тебя конфузит, и ты, я не знаю, не бежишь никуда, ничего, как будто перекрестилась, молитву читала, и все, вера в Господа, что Господь нас убережет, уберег, потолок это, конечно же, ну, не так страшно, как вот у людей еще, у которых и окна, и стены, это, это еще страшнее, конечно же, все это восстанавливать, ну слава богу вот штаб есть, что нам помогли сразу оперативно все выдали для всего вот эту коробку дали для первой помощи и материалы. Сейчас пойдем оформлять помощь какую-то, может быть действительно работники будут, которые нам покроют эту крышу, как-то что-то сделают с этим потолком, потому что я инвалид, сын 19 лет, по сути он тоже как бы еще ребенок, ну такого ничего не может как бы сделать, ну вы понимаете, да один, что он один. Знаходився в гостях, поїхали попрати речі, так як взяли недавно будинок, цей будиночок, і ну, таке, як для життя взяв. Вже в мене списали по здоров'ю і прийшов таке собі мішкання, купив. І прилетіла ракета. Там вижили, тут потрапили. Ну, пошкодження максимальне, я не знаю. Даха немає, дом пішов весь тріщини, всюди. Не знаю навіть як. Тут навіть не ніяк. Нема де мешкати, буду свого друга знаходитись. Якийсь час, потім може з квартиру якусь. Будинок купили, документи ще не оформили, так як там. Він на бабці був якийсь, і документи десь згоріли. там час. Ну, Така ситуація життя, що я зроблю. Не встиг я переоформити. Допомогу відрізали, сказали, нічого не дадуть, так що ми знаходимося в скрутному становищі зараз. Собака вижила добре, заховалась збоку, в шафці там, і спокійно, ну, вже старенька, 15 років, муха. Так що собака жива. Всі... Господь нас помилував Це раз, ще раз. Всі живі, всі живі, здорові. Ну, будинка нема.